Когда эта собака вышла к людям, они поняли все без слов. В такое верится с трудом. На обочине дороги неподалеку от Бейрута Ливан Амаль Андари решила напоить бездомную собаку. Девушка вышла из машины и тут же поняла, что животному требуется более серьезная помощь. Рентгеновский снимок показал, что собака подверглась обстрелу из пневматического пистолета, что довольно распространенная забава для подростков этой страны. Помимо ужасных ран были диагностированы слепота и парвовирус. Вероятность выживания собаки составляла всего 25%. Рентгеновский снимок показал, что в собаку стреляли из пневматического оружия десятки раз. Несмотря на раны, слепоту и паровирус, собака держалась. Спустя некоторое время Бандок поправилась, рана почти затянулась, а здоровье заметно окрепло. Сейчас Бандок ищет любящую семью. Дорогие друзья, если вам понравился ролик, не забудьте поставить лайк, а также подписаться на наш канал, где найдете еще много интересного. И не забудьте нажать на колокольчик и оставить комментарий.